キエフの中心街から車で1時間ほど、人気の高い行楽地プッシャーボディツァです。ここに保健省が管理している施設、国立住民放射線防護専門健康センターがあります。チェルノブイリ原発事故から28年目のウクライナ、子どもたちを守る取り組みを取材しました。朝8時、白衣を着た職員の指導で体操が始まりました。ここにいるのはキエフ州やジトーミル州などの汚染地域で暮らす子どもたち、あるいはチェルノブイリ事故で避難した住民や事故処理作業員の子どもたちです。この施設はチェルノブイリ事故に特化した治療施設としてはウクライナ国内で最も古く、1986年8月1日に開設しました。子どもたちの滞在期間は19日。施設に入所すると、まず全員行うのが、3日間かけての詳細な健康診断です。検診内容は、内科、歯科、眼科、耳鼻咽喉科、神経科、外科、血液科、内分泌科で、女の子は必要に応じて婦人科も受診します。これらは保健省が定めた検診ガイドラインに沿って行われています。検診ガイドラインはウクライナ保健省と科学アカデミーが専門家向けに策定したもので、チェルノブイリで被害を受けた子どもに対し、どのような検診を実施すべきか、詳細に記載されています。診察室を覗いてみました。З перших днів після аварії і приймала участь в евакуації дітей з 30-кілометрової зони в 86-му году. І, конечно, я могу наблюдать динамику, какие дети тогда были, вот и сейчас. Ну вот, девочка к нам пришла, у неё дефицит массы тела. И мама говорит, что она очень плохо ест, и у неё болит живот. Значит, сейчас я её осмотрю. Первое, что мы делаем, это мы измеряем рост и вес. Оцениваем физическое развитие ребёнка. Кроме того, мы оцениваем обязательно половое развитие. Вот, мальчикам мы оцениваем. Это тестикуломер. Это у нас, извините, для нас. Тестикуломер. Это размер яичек определяем. Обязательно. Мы выявляем патологию. Я проходила, чтобы она проверяла зрение. Окулиста. Гастроэнтеролога, ЭКГ и ЛОР. Катюжанка, Выжевская район. Киевская область. Катюжанка. Четверка у нас. Шефка раз в Ригуту толку, она им здесь говорит, да мы ёнкю здесь. Осен до ёнкю. Осен дай ёнкю то ва, 事故後5年目に 0.5 ミリから1ミリシーベルトだった地域を指し、
被災者支援策を定めたチェルノブイリ法の放射線管理強化区域を指します。詳細な検診を終えると治療に入ります。この施設は130人の子どもが滞在できます。職員は医師、看護師、医療スタッフのほか、リハビリを担当する理学療法士や子どもの生活を見る先生、図書館司書など91人が配置されています。Специфика нашего отделения в том, что детки не только проходят комплексное обследование, но в лечение мы включаем то, что специфично для реабилитации. То есть это не исключительно медикаментозное лечение, вот, а существуют другие аспекты. Это на каждого ребенка, да. これは処方箋です。朝8時半、治療が始まります。個人の病気や症状によって治療メニューが作られ、130人もの子どもたちがそのメニューに従って日々の治療を受けます。これは吸引療法。薬品を調合し、気管に送り込みます。ここでの治療は、投薬を中心とした医師による治療はわずかで、主に自然療法や理学療法が行われています。これはフィトセラピー。子どもの体調に合わせてハーブティーを処方し飲ませています。リハビリ専門病棟ではさらに特殊な治療が行われています。これは温熱療法。内臓を温めることで免疫力を高めることを目的としています。エレクトロマグネット電気磁気療法です。薬剤を塗った湿布で電極のプラスとマイナスをそれぞれ包み、子どもの体に貼り付けて電流を通します。日本の感覚ではお年寄りが受けるように見える治療ばかりですが、こうしたメニューを小さな子どもたちが受けています。子どもたちに最も人気が高いのが針とお灸。中国で修行した経験のある理学療法士が担当しています。Тобто комплексне обстеження. Виставляємо основні діагнози, основні супутні діагнози, і в залежності вже яка домінує патологія, призначаємо комплексне лікування. Лікар визначає індивідуально порядок лікування. Порядок лікування визначається протоколами Міністерства охорони здоров'я України. ここは食堂です。食事療法は最も重視されています。子どもたちの食事は1日に5回、食事内容はタンパク、ビタミンの豊富な食品を選び、要素不足を解消するために海藻をサラダに入れたり、魚を食べるようにしています。Для виведення радіонуклідів ми використовуємо розробки Інституту бджільництва. У них є медова соната, композиція медова соната. Це так, це йдуть як біодобавки, мед із добавками овочів і фруктів. І ми спостерігали дуже хороші результати.
поліпшення загального самопочуття, зменшення симптомів у дітей, скарг, поліпшення аналізу крові, загального біохімічного, імунологічного аналізу крові. 19日と20日間ここに滞在すると結構変わるんですか? Эффект? Эффект. Есть эффект. Есть эффект. Hi. Да, то есть эффект от комплексного лечения не только, но эффект есть. Mm-hmm. И плюс мы об этом рассказывали на многих международных mm-hmm. конференциях. Mm-hmm. Вот там и со всех стран были, и мы показывали слайды, что, допустим, те же биодобавки, воздух, наше mm-hmm. комплексное лечение. Энтеросгель, то есть помогает. Mm-hmm. То есть мы доказывали это статистическими данными, которые основаны на анализах. Украина's history is 1920年代、ソビエトによる共産主義革命直後に遡ります。ソ連共産党は青年部の下部組織として健康で成績優秀な10歳から15歳までの子供を対象にした。ピオネールという少年団を結成、ボーイスカウトのような社会活動を行う一方、夏になると必ず集団でキャンプを行いました。このピオネールキャンプが現在の保養のルーツです。キエフ市内の第177学校です。夏休みの間、子どもを預かり、クラブ活動や文化活動を行っています。学校を拠点にしたこの活動も、ピオネールの流れを汲んだもので、保養キャンプと呼んでいます。Система городских лагерей, она была заложена еще в старые советские времена. В аварии на Чернобыльской АЭС в 1986 году, естественно, на протяжении нескольких лет, система городского оздоровления детей в Киеве не осуществлялась. Более того, в 1986 году, после трагедии, все киевские дети были вывезены. Когда радиационная ситуация стабилизировалась, но, во всяком случае, было признано, что, опять же, система летнего городского оздоровления может иметь место быть. 現在、キエフ市のソロメンスキー地区では、8つの学校で夏のキャンプを展開しています。学校には常設のベッドがあり、1年生は昼寝をします。子どもは朝から晩まで過ごすため、ここでも食事は5回提供されます。Сутки проба хранится у нас постоянно, и могут в любой момент прийти и проверить эту суточную норму питания. Потому что в любой момент может приехать санэпидемстанция и проконтролировать этот вопрос. Это очень... Существует санитарная эпидемиологическая станция, которая берет под контроль все виды продуктов, которые поставляются в учебное заведение. И, естественно, присутствует обязательный радиационный контроль, особенно в овощах, естественно, молочной продукции. Киев-си ва Чернобыль-ри-хо における汚染地域には指定されていませんが、1年生から4年生までの給食は全て無料です。Питание чернобыльцев по сумме, если анализировать, тогда оно в 2.5 раза больше по деньгам. Это усиленное питание, происходит усиленный контроль со стороны всех государственных органов. Проходите, пожалуйста. Я представляю Мария Константиновна. 学校の保健室です。医師が常駐し、投薬や治療も行います。Которые слегка, может быть, чуть-чуть больные, мы их тут же и лечим, у нас есть аппараты. Есть медикаменты, которые мы даем детям. Проходите, пожалуйста. 保健室は全部で4つ。ここはアロマテラピーの部屋。リラックスして休憩したり、吸引療法で体調を整えたりします。こちらは歯科。週に数回、非常勤の歯科医師がやってきて歯の治療を行います。そしてこの部屋では慢性的な症状を緩和する治療や予防を行います。Это кабинет физиотерапии. Этот кабинет работает у нас с целью профилактики. Пенку у нас круглый год пьет пенку. Яблочный сок. Плюс корень солодки. Для профилактики желудочно-кишечного тракта.
сейчас как бы говорят, что здоровых детей нету. У каждого ребенка да, что-то есть. Особенно простудные заболевания, это понятное дело. Ну, во всяком случае, стараемся, чтобы все детки были здоровы, потому что у нас есть все условия для того, чтобы наши дети были здоровы. И перед началом учебного года каждому классному руководителю с 1 по 11 класс, ну, цель этих листков здоровья, безусловно, чтобы знали, мы контролировали эти заболевания, и для того, чтобы действительно при возможности сделать ребенка здоровым. То есть этот контроль осуществляется классный руководитель, родители и наш медработник. То есть вот этот вот треугольник дает возможность контролировать и сделать так, чтобы ребенок в итоге ну, как бы выздоровел, по возможности выздоровел. 2011年8月に刊行された報告書、チェルノブイリ事故の健康影響、四半世紀の結果です。ウクライナ放射線医学研究センターと長崎大学が協力してまとめた650ページにもわたる報告書によると、白血病やがん、免疫系はもちろん、歯の組織にも影響が起きていることが指摘されています。共著者に名前を連ねている長崎大学の山下俊一教授は序文の中で、ウクライナの研究者は多大な努力を行い、急性及び慢性の放射線障害や白血病、甲状腺がん、肥がん系疾患など万発的影響に関して共通認識を得るに至ったと記しています。наших детей не улучшаются, это, конечно, то, что есть данность. Каждый день, год сдаем отчет, где показываем количество заболеваний разного типа. Цифры показывают, что они растут, а не уменьшаются. Здоровье сохраняющие технологии – это тот момент, без которого, к сожалению, мы можем потерять здоровье ученика как такового. 現在ウクライナで実施している保養は、チェルノブイリ事故の影響を受けている子どもを対象としたサナトリウム型と、ピオネールの歴史を組んだ自然体験活動型の2本立てになっており、サナトリウム型は年間5万人、自然体験活動型は年間240万人が参加しています。社会政策省は2013年新たに保養庁を設置し、さまざまな省庁をまたがっていた保養プログラムを一本化、州を通じて各地のニーズ調査を行い、その結果をもとに必要な保養プログラムの企画や人数を決定する仕組みになりました。позаботиться об улучшении их здоровья это конечно одна из первейших задач государства. Хороша она или плоха, но у нас в Украине на наш взгляд, создана система оздоровления и отдыха детей. Практика показала, что надо ну, собрать в одном месте все направления, и чтобы, то есть санаторно-курортное лечение чернобыльцев, лечение ветеранов, инвалидов, оздоровление детей и так далее, отдых детей. Все, что связано, скажем, с санаторно-курортным лечением и с оздоровлением, поэтому было принято такое. 移住者の多い町、プレスラブ・フメリニツキです。チェルノブイリ法が成立した1991年以降、汚染地域から5000人の住民が移住してきました。町の中心部にある学校・子ども・青少年サービスセンターです。毎週月曜日の午前中、子どもに関連する関係機関の職員が集まる定例会議を開催し、どの子どもがどの保養に参加するのか、具体的な調整を行います。Ну, по понедельникам нас збирається заступник голови адміністрації, нас збирає для обговорення всіх проблемних питань, ну і в тому черзі і оздоровлення, бо воно зараз на сьогоднішній день саме актуальне. Збирається відділ молоді і спорту, відділ культури, служба в справах дітей, центр соціальних служб, тобто я, освіта,
управління праці, ну там і охорони здоров'я. 雇用への参加は、チェルノブイリの子ども以外に、親を亡くした子どもや兄弟の多い子ども、貧困家庭の子ども、障害のある子どもなどが優先されます。子どもたちの登録データは、毎週の定例会議ごとに更新され、関係者の間で共有されています。процес дуже простий. Ми знаємо всіх дітей категорійних, так? Ми знаємо, скільки дітей інвалідів, скільки сирот, скільки дітей потерпівших від Чорнобильської АЕС, скільки там малоімущих і скільки многодітних. Цю категорію ми всі знаємо. І коли нам поступають предложение оздоровиться в том или ином оздоровительном лагере, мы через сельских глав, председателей, через управление освіти, так? Тобто директори шкіл, вони пропонують, виходимо через мобільні телефони на батьків і пропонуємо путівки. Дітям, якщо дитина бажає, тому що це тільки за бажанням дитини, дитина погоджується і тоді оформляємо документи, і дітей групою там 10, 15, 3, 2, дивлячись, скільки в який табір нам надійшло путівок. から夜行列車で5時間リゾート地として人気の高い黒海沿岸に面した港町オデッサに到着します。駅から車で10分ほどの場所に子どものための保養施設モロダヤ・グバルディアがあります。広大な敷地内には4つの宿泊棟があり、一度に800人が宿泊できます。ここは600人が一度に食事のできる食堂です。この施設でも大切にしているのはやはり子どもたちの健康です。食事は1日5回栄養価の高い伝統的な食事を提供しています。敷地内には医療専門施設もあります。1階の外来病棟では診察や薬の処方治療を行えるほか、2階には入院施設もあります。医療スタッフは25人、保養期間中体調を崩した子どもは医師の判断で入院させます。この日は男女8人が入院していました。施設内にピオネールキャンプの歴史をたどることのできる資料館がありました。かつては夏だけだった子どもの保養ですが、チェルノブイリ事故以降参加者が大幅に増え、冬の期間も保養が行われるようになりました。このため9月の新学期になると、ここモロダヤ・グラブディアでも学校が始まります。この施設で教える専任教師は全部で20人、授業のない夏休み期間中は部活動を指導します。2013年秋以降、大きな政変が起きたウクライナ。キャンプには戦争状態に陥っているドネツクなど東部地域の子どもがたくさん参加していました。
My name is Karina. I lived in Donetsk. I'm 14. 14. I'm 13. Volleyball, basketball, sing a song, dance, swimming, eat it all, and sleep. I like dancing, drawing, swimming, and eat too. I want to be in future teacher. Management. We want to be a journalist. Journalist. Yeah. Oh yeah. Коллега.900メートルにも及ぶプライベートビーチです。この真っ白な砂浜も子どもだけで独占しています。この施設はかつて個人の別荘でしたが、第二次世界大戦後子どもの保養に利用されるようになり、2006年に国有化されました。21日間の保養プログラムを年に13回実施していて、最大1万2000人を受け入れることができます。Поэтому мы ставим сейчас задачу больше индивидуальной работы с ребенком, больше общения с конкретным ребенком, больше психологического понимания ребенка. Все крутится вокруг ребенка. Тогда он главный, тогда он успешный, тогда он идет на контакт. 子どもたちの生活を支える上で要となっているのが、ブジャートと呼ばれる若い先生です。これもソ連時代、ピオネール活動にあった仕組みです。この施設では、10人につき1人のブジャートが配置され、起床から就寝まで子どもたちの面倒を見ます。Они ищут компромисс во всем, помогают нам там, во всех случаях. Стелла, я из Донецка приехала сюда. Этот очень хороший лагерь, очень хорошие вожатые наши. Я их очень сильно люблю, буду за ними скучать. Вот. И буду на следующий год проситься к ним, чтобы опять попасть ну, на них. Ну, на самом деле, дети у нас не то, что у нас работа нелегкая, у нас работа очень интересная, позитивная, вот, и работа с детьми заряжает позитивом, просто эти детки, когда на них смотришь, улыбаешься, ну, и просто по-другому никак, они всегда поднимают настроение, поэтому хочется постоянно работать. Дети хорошие, у нас 11-13 лет просто вот самый такой активный возраст, когда им надо все, такие почемучки, им надо все знать, все им интересно, вот, ну, и, в принципе, работа... Хорошие у нас, нам нравятся, дети у нас самые лучшие, самые хорошие.21日間の保養キャンプ最後の夜、1000人以上収容できる大ホールで、宿泊棟ごとにお別れパーティーが開かれました。参加者は滞在期間中練習してきたダンスや歌、楽器の演奏などを披露します。保養の最終日、仲良くなった友達、そしてずっと面倒を見てくれたウジャートとのお別れです。Давайте мне, давай! Давай!
я могу специально расплакаться. Подчеркнуть другое, что, наверное, госпожа Хаджимет, безусловно, знает тяжелую финансово-экономическую ситуацию на стране. И даже в этих условиях мы не уменьшили финансирование из государственного бюджета. Вот это важно очень. То есть здоровье детей, о чем говорила замминистра, мы рассматриваем как один из самых главных приоритетов все-таки деятельности министерства. Безперечно, найбільшим талантом, найбільшим скарбом кожної нації є її діти. Ми вважаємо, що наша спільна праця для наших дітей, створення умов для їх розвитку, а найперше наша праця задля їх здоров'я. Знаю, що в традиції і японців, і українців є дбати про родину, є дбати про усіх, хто потребує цієї допомоги. І діти є саме тими, хто потребують нашої уваги, потребують нашого вкладання коштів в них, з тим, щоб потім вони віддали усім нам добром, позитивом, своєю працею, своїми здобутками. Марин, пока! Катя! Можно я проведу?